Зараз цю тему ми обговоримо із політологом Віктором Небоженком. Він на прямому телефонному зв'язку зі студією. Пане Вікторе, вітаю! Перше запитання: у такий піднесений настрій, який сьогодні ми спостерігали у Верховній Раді. Як ви вважаєте, як довго він протримається? Я думаю, сегодня хороший на самом деле день и, может быть, один из самых лучших э, в, этом, э, в, ну, в этом году и, наверное, в начале следующего года, потому что такая э, в, такое э, такое удачное э, решение всех важных вопросов. Так долго собирались и избрали наконец-то спикера молодого талантливого. Теперь нас, я не знаю, какой он будет спикер, но теперь нас точно не будут обвинять в антисемитизме в Европе э, сформировано большинство. А вот проблема с больш мы будем сталкиваться очень часто и мы политологи и вы, э, и вы журналисты потому что на самом деле большинство очень рыхлое и предстоит еще выбраться из этого из этого большинства сформировать настоящее парламентское большинство не сколько профессионалов я думаю там все станут профессионалами сколько людей которые сумеют все таки стать реформаторами колоссальная проблема о, о создании оппозиции вы понимаете у нас э, мы находимся в очень э, в очень нехороших иллюзиях, что если люди назвали себя оппозиционерами, значит, они уже оппозиционеры. Можете себе представить Германию 1947 -го года, выборы в Бундестах послевоенные, после разгрома немецко-фашистской Германии, когда партия бывших нацистов, возглавляемая рейс-канцлером администрации президента Гитлера становится оппозицией. Возможно такое? Конечно же нет. Поэтому на самом деле нам еще предстоит сформировать оппозицию, которая будет радикальней, демократичней и э, более... Честнее, чем большинство, и в этом ничего плохого нет. Очекайте, а, те, которые... а с кого формовать эту более честную позицию? А, а вы не переживайте, я думаю, что буквально в ближайших несколько несколько недель, может быть месяцев, я думаю, уже на следующую сессию на следующую сессию выделится группа группа, которая будет ну, требовать большего от от нашего большинства, потому что 300 человек это немножко подозрительно, и ничего страшного, если повторяю, они будут радикальнее и требуют реформы быстрее чем на это рассчитывает большинство не яка группа из витки вы укрымьтесь це... из отдельных из отдельных фракций из отдельных людей это обязательно так будет посмотрите дело не, не в моем желании а дело в объективных процессах которые формируют обычно все парламентарии мира всегда есть требующие когда я говорю радикальнее я же ни в коем случае не дай бог имею иду И а, а те которые будут требовать и, и будут предлагать более сильные решения и будут бороться с, с коррупцией. Это а что Левочкин которые... Бойко? Нет, Левочкин Бойко это классическое болото, которое есть всегда в разных странах, как бы они себя ни называли, они будут публично критиковать администрацию президента, но всегда будут голосовать так, как их попросят, в общем-то, высшестоящая власть. Тут проблем нет. Это скорее будет то, что называется болото болото. Их задача выжить, переждать, когда начнутся другие времена, и тогда они поднимут голову. А, а проблема бо боевой оппозиции парламентской еще предстоит сделать. И вот так... этого не надо бояться. Верховная Рада складатиметься, скажем так, из трех частин. Большинство, радикальная оппозиция, не маємо на увазе Ляшка, и болото. Так, так, будет так. Вот так сложится буквально к весне. И часть из этой, будет, из этой оппозиции будет апеллировать опять-таки к улице, к, общественнице, к общественности. И поверьте, что они будут не хуже патриоты, чем большинство. Ничего страшного в этом нет. А Болото очень быстро себя зарекомендует как Болото. Виктор, а скажите, більшості, сколько часу выдаете, что большинство будет большинством, Чи не распадаться? Да, там внутри, конечно, есть уже противоречия. Видимые противоречия это между сторонниками президента Порошенко и между сторонниками премьер-министра Яценюка. Ну это видимые. Но на самом деле для нас всех будет неожиданно возникновение противоречий между представителями э, э, радикалов Ляшко, и самопомощью. Потому что они будут говорить одни и те же слова, но для, ради... для радикалов Ляшко это будет упражнение в демагогии. А для людей, которые на полном серьезе только появились в политике и уже заняли посты народных депутатов, эти слова будут очень важны. И мы увидим, как это не пикантно в Верховной Радио в большинстве острые внутренние мировоззренческие и человеческие конфликты между теми, кто воевал и, и сражается за Украину, и пролив кров і теми, які, в общем-то, займаються демагогії, і це теж большая проблема, пока очень рыхлого, но, ну, слава богу, сформированного большинства, но слава Богу, що це все движется, і це все проти речі всплывать, и і разрешимы. Вот От мене цікавить, як ви вважаєте, не між, наприклад, депутатами комбатами і депутатами від так званої опозиції опозиційного блоку, так коли ми її побачимо. Одразу вже з 2 грудня розпочнеться, чи все ж таки попрацюють, а потім почнуть сваритися, вікторе. Я думаю, что дело все-таки будет э, э, ближе к голосованию по бюджету, по каким-то радикальным законам, по тому, как будут вести себя депутаты, э, э, скажем так, в форме, в камуфляже, и холеные депутаты, и бывшие из партии регионов. Нужно какое-то время, пока они столкнутся, но они неизбежно столкнутся, потому что это уже личностный конфликт, и, к сожалению, какое украинское общество, такой парламент, в этом смысле, Наш парламент зеркало украинского общества и зеркало будущих реформ, поэтому ничего страшного здесь даже такого нет. Но я 20 лет назад все это видел, когда коммунистическое большинство постоянно в личностных конфликтах сражалось с, с национал-демократами во главе с легендарным Черновилом. Я хочу сказать, что не надо бояться, что оппозиция у нас появится из тех же национал-демократов, и тех же молодых или там зрелых политиков, которые которые будут требовать более радикального движения и борьбы с коррупцией. Но вы же не можете себе представить, чтобы представители оппозиционного блока во главе там с высшими функционерами бывшего профашистского режима Януковича на полном серьезе были образцами борьбы за демократию, за реформы или в борьбе с коррупцией. Это уже важно уявить Ну, то есть, это уже какой-то Стивен Кинг или Европа просто разведет руками и скажет, ну, нема на то рады. Понимаете? Поэтому, скорее всего, все-таки... парламент як живий організм буде ці ізлюкати сідя і більш радикальних і тих котому удобно бути в більшості, і просто функціонувати нічого вікна так не. зрозуміло. сьогодні президент Петро Порошенко, виступаючи перед парламентарями у своєму зверненні говорив про те що він пропонує в уряді україни до уряду україни запрошувати іноземних реформаторів власне щоб вони обіймали певні посади як ви до такої ініціативи Esta Значит, давайте откровенно. С точки зрения политологии, это не совсем, конечно, хорошо, потому что мощная национальная бюрократия может устроить, скажем так, саботаж любому самому талантливому иностранному специалисту. Это первое. Второе, скорее всего, это так называемые те места, за которые ведется яростная борьба между различными фракциями внутри большинства. Вот что печально. Но Саме предложение президента, щоб в исполнительной власти власті були сильні западні спеціалісти, интересно. И і взагалі мені подобається, як сьогодні взаимодействовали все таки президент, прем'єр-міністр Свінове і голова Верховного ну, Ради з боку президента. Така пропозиція це може бути хід конем своєрідне, щоб не було спекуляцій за певні посади. Так Да, не, не, а есть такая, знаете, японская игра в Го. То есть, чтобы должность не доставалась, если не досталась администрации президента, чтобы она и не досталась тогда и... общем-то, представителям других сил. Ну, але Такое може бути буде. таке, що запросили іноземного реформатора. Він стоїть, очолює певне міністерство. Наприклад, так усім демонструє, що у ця людина працює і так далі. А у заступниках наші звичайні чиновники, які знають усі схеми і так далі, і вони собі тихенько працюють. И раньше. Ну, ну вот видите, вы сами ответили на то, как это будет реально. То, Они то посмотрят будет, друг на да? друга. Абсолютно, абсолютно реально. Потому что э, но, э, я хочу сказать, что уже сам факт, что могут прийти большие команды и наземные, и это уже нас не пугает, это все-таки хорошо, неплохо. И, но ну, и... у нас проблема не, не в квалификации. Я не верю, что на Украине нет специалистов, которые бы не было по 10 на, на каждого министра. У нас проблема в честных. Людях. Дайте среднего профессионала, но человека, который год хотя бы не будет красть. Вы же не забывайте, что э, э, самая пикантная ситуация заключается в том, что идет яростная подпольная борьба за каждое место э, в исполнительной власти, за представителей комитетов, за их заместителей, за замминистров сейчас, а в то время как в стране пустой бюджет. Місто того, щоб кожен з них сказати, а сказати, як ми будемо цей бюджет робити в ідеалі, звісно бы, щоб вони спочатку подумали про бюджете, але к сожалению, прийдеться спочатку назначити людей на должности міністрів, а потім сказати їм денег в міністерствах не буде. Дякую вам, Віктора. Це був політолог Віктор Небоженко. Ми говорили про Верховну Раду, про піднесений настрій, який панував сьогодні, і власне намагалися зробити прогноз, скільки ж триватиме. такий позитив у стінах парламенту.